Здравствуйте, уважаемые зрители, уважаемые подписчики! С вами Елена Ледней, практикующий таролог. Сегодня я хочу показать еще один расклад на Таро 78 дверей. Расклад был сделан на занятии, посвященном практикуму с колодой. И в частности, мы рассматривали работу с перевернутыми картами. Второй 78 дверей как раз интересно тем, что перевернутые позиции могут давать интересные нюансы в толковании карт. Вот. Но в данном случае, в данном раскладе, это вокзал для двоих. Перевернутых карт выпало немного, но тем не менее они есть. Вот. Расклад на личную жизнь. Ну, вокзал для двоих это самый такой классический расклад на отношения. Я им пользуюсь чаще всего. В, там, не знаю, в 99% случаев буквально, потому что это самый такой простой, но и информативный в то же время расклад, который показывает характеристику отношений, что думает, что чувствует мужчина и как он себя ведет, и что думает, что чувствует женщина, как она себя ведет, характеристика отношений, и я еще выкладываю карту на перспективу этих отношений. Значит, как раз на вот этом занятии, на котором мы делали расклад с ученицей моей, мы рассматривали э, масть кубков, э, значение перевернутых карт, второй 78 дверей, в частности в масте кубков. Ученица моя очень любит расклады на отношения, поэтому я не стала изобретать велосипед. И предложила ей сделать э, расклад вокзал для двоих, используя. Старшие арканы и масть кубков. Вот это один из вариантов. Вокзал для двоих можно делать на любой колоде, можно на той, которая предназначена для отношений, то есть на какой-либо эротической, на Таро Казановой, Таро Манары. Можно, если это такой романтический период в отношениях, то, ну или там начало отношений, можно брать Таро Боттичелли, можно брать чувственно виканское какую хотите, можно брать Таро Уэйта, можно брать, вот как в данном случае, 78 дверей, абсолютно любую колоду можно использовать. Можно работать на всей колоде, использовать всю колоду, можно работать только на старших арканах, а можно, как предлагает Алиса Кшановская часто в своих раскладах на отношения, использовать старшие арканы и масть кубков, просто чтобы выявить, где же там чувства и какие это чувства, какие это эмоции. Ведь речь идет об отношениях, а значит... Квирентов, вернее, так интересует прежде всего, где же там чувства, есть ли эти чувства. Так вот, в данном случае расклад был сделан значит, по такой ситуации. Речь идет о отношениях несвободных, речь идет о том, как мужчина относится к своей жене. То есть мужчина, который состоит в любовной связи на стороне, как он относится к своей жене. Вот. То есть как он себя ведет, собственно, что же, что же, как бы, что же он чувствует к жене, как бы, опять-таки в этом раскладе можно рассмотреть предпосылки того, что мужчина ходит налево. То есть почему он туда ходит, как он относится к жене. Если с женой дома все в порядке, то по идее налево он не пойдет. Но не буду забегать вперед, давайте посмотрим на расклад. Итак, значит, первые карты, вот эти две, это Мысли партнеров друг о друге ⁇ это мужчина у нас, это женщина. Здесь у нас чувства партнеров друг к другу, здесь поведение, характеристика отношений сейчас и перспектива отношений. Итак, мысли мужчины о своей жене. Вот, перевернутый король кубков. Перевернутый король кубков ⁇ это как раз мужчина зрелый, мужчина женатый, но в то же время... Это один из самых искусных лжецов, лгунов и обманщиков. Перевернутый король кубков ⁇ это человек двуличный, который врет и не краснеет. И в данном случае перевернутый король кубков, собственно, он и думает о том, что он нечестен по отношению к своей супруге и о том, что у него на стороне есть любовница. Что же думает жена о своем муже? Ой, императрица, это как раз и есть карта жены, карта матери общих детей, дети там есть как раз. И эта императрица в данном случае говорит о том, что жена воспринимает своего, своего мужа, в общем-то, ну, не только как мужа, но еще и как человека, о котором надо заботиться. То есть, вот для нее он и муж, и ребенок, и все в одном лице. Она о нем заботится она его в мыслях она конечно его любит если можно так выразиться вот то есть она настроена на заботу опеку и вообще на то чтобы реализовывать себя рядом с ним как его жена как хозяйка дома но ну, и все-таки какие-то материнские аспекты здесь тоже проигрываются по отношению к мужу и мы это еще увидим когда сравним вот эту императрицу в мыслях у женщины с поведением по шуту у мужчины так, чувства у мужчины. У мужчины чувства идут по императору. Какие чувства есть у императора? Чувство ответственности, чувство долга. То есть он воспринимает свою жену действительно как жену. Он воспринимает ее как часть своей жизни, как часть своей семьи, о которой он как мужчина должен заботиться, то есть которую он должен обеспечивать. Император обеспечивает свою семью, и это действительно так. Во всяком случае обратная связь была дана, что действительно все, э, скажем так, все, что он зарабатывает, он тратит на семью этот мужчина. То есть здесь у нас только чувство долга. Никаких э, ярких эмоций, каких-то вот любви, чувств по отношению к жене нет. Есть чувство долга. Что же у жены? А у жены печалька, причем печалька большая. Жена расстроена, жена э, не удовлетворена, скажем так, отношением супруга, ей не хватает эмоций. И учитывая, что здесь у нас перевернутый король кубков, жена прекрасно знает о том, что у мужа есть похождение на стороне. И именно это ее очень сильно печалит. Конечно, это ее расстраивает, это ее разочаровывает. Она разочарована в своем супруге, она обижена, она опечалена. Так, поведение. Как же ведет себя этот мужчина, как дурак, в прямом смысле слова. Он ведет себя как, ну, скажем так, мужчина легкомысленный, э, инфантильный, и несмотря на то, что он обеспечивает свою семью, то есть финансовую сторону он обеспечивает, но тем не менее ведет он себя как ребенок. И теперь еще раз обращаю ваше внимание, в мыслях императрица у женщины, в поведении у мужчины шут. Вот почему она ведет себя, ну то есть в мыслях как императрица. Она о нем заботится, она его воспринимает не только как мужа, но еще и как дитя неразумное. То есть она в принципе его принимает таким, какой он есть, об этом говорит карта маг, Поведение жены маг, опять-таки сравниваем эти две позиции. Это поведение мужа, это поведение жены. Жена, в общем-то, несмотря на такое легкомысленное, инфантильное поведение мужа, она контролирует ситуацию, она, собственно, и есть эм, доминирующий партнер в этих отношениях. То есть она все-таки управляет этой ситуацией, и она, как императрица, в общем-то, она снисходительно относится к скажем так, шалостям своего мужа, хотя, конечно, его поведение и отсутствие глубоких чувств, отсутствие эмоций, оно ее, конечно, расстраивает. Но, смотрим, значит, что сейчас происходит в отношениях? Перевернутая смерть, ничего не происходит, то есть жена знает, что муж ходит налево, муж ходит налево и продолжает... Э обеспечивать свою семью, то есть он проявляет себя как ответственный муж и отец семейства, но тем не менее никаких изменений у них сейчас нет, как бы и ничего не происходит, застой в отношениях. И что же будет дальше? А дальше будет перевернутый суд. То есть вот как нет изменений сейчас, так в будущем их тоже не произойдет. То есть здесь вообще ничего не поменяется. Муж будет все так же вести себя инфантильно, куда-то бегать на сторону. Жена будет смотреть на все это снисходительно и сквозь пальцы, хотя и это будет ее, безусловно, огорчать и расстраивать. Но тем не менее она будет этими отношениями руководить, в общем-то. Вот. Ну и будет продолжать заботиться о своем супруге. То есть здесь ничего не поменяется. Но ну, и опять-таки, учитывая... Инфантильное поведение супруга, и его склонность к обману. Понятно, почему он э, бегает налево. Ну и кроме того, эмоций у императора нет. Поэтому вот он, видимо, ищет эти эмоции где-то на стороне. Вот такой аналитический, больше я бы сказала, расклад. Ну, понятно, что раз ничего не происходит сейчас, то и в перспективе тоже ничего не поменяется. Вот такой вот раскладик. Вокзал для двоих. Надеюсь, что вам было интересно. Если это так, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. До новых встреч!